чего вы никогда не найдете в испанской квартире: обоев и линолеума. Вместо этого стены, покрытые краской, и керамическая плитка на полу. Интерьеры Испании – это проявление пылкости, страстности нации, отраженной в ярких цветах и элегантности. В дизайне испанской квартиры остались арки, как отголоски эпохи Средневековья, которые привносят в интерьер нотку монастырей и мавританского владычества. Но главное – выбор цветовой гаммы. Насыщенные, сочные тона синего, шоколадного, вишневого будут вам по душе. Добро пожаловать в мир испанского дизайна!